это Kubus 500. Это самая маленькая печка от компании Astov, самая недорогая из всей линейки, но тем не менее безумно популярная за счет того, что, несмотря на то, что она недорогая, в ней сохранены все технологии Astov. Это качественный вермикулит, который увеличивает температуру в камере сгорания, делает горение объемным и красивым. Это современная система подачи воздуха, где воздух подается на горение сверху плотным потоком, и стекло очищается и не коптится во время работы. Кроме того, это также подовая печка, где основной воздух на горение подается сверху, и эта система горения тоже более эффективная. То есть крутая, современная печка, но при этом по приемлемому бюджету, на которую обращают внимание.